поехал, ты Да. прикинь. Маму сходить, да? Их ты! С певицей Пинк или с Николь Шерзингер. Она тоже класс. Бля. Ёб твою мать. Блять, ты ёбаный, блять. Ну и, короче, купил эту. Блядь, твою мать. Девочка начала тонуть. Красавчик. И этот на этом уехал почему-то. На, все. Опа! А передо мной влез, придурок. Да Коша, сзади. Здесь надо разгоном заезжать. Иначе пиздец. А у него задний привод полуправно. А задний еще хуже получается. Тебе освободил? А? Тебе освободил? Наверное.